Кирове и в целом по области идет подъем заболеваемости гриппом. Первыми под удар попадают дети. Существует практика выведения общеобразовательных учреждений на карантин. При этом детские садики закрывают очень редко в самых крайних случаях. А в школах обычно закрывают на карантин отдельные классы. На прошлой неделе был зафиксирован превышение эпидемического порога на 3% в области и на 2% в городе Кирове. Это свидетельствует только о начале эпидемического подъема. Но вот эти меры введения карантина в школах, они, в принципе, сдерживают эпидемиологическую ситуацию. И среди школьников эпидемический порог пока не превышен. По области у нас сохраняется ниже на 11%. В городе у нас дети с 7 до 14 лет болеют ниже эпидемического порога на 6%. В связи с этим пока полностью карантинные мероприятия у нас, полностью прекращение деятельности образовательных организаций, такая мера не применяется по области. Полностью в Кирове закрывали на карантин в этом сезоне 61-ю и 51-ю школы. С отдельными классами картина более серьезная. Сообщили о закрытии отдельных классов 26 школ. Суммарно это составляет 124 класса. Это как в городе Кирове, так и в районах, в отдельных районах области. Специалисты предупреждают, что любой грипп опасен, тем более, что постоянно появляются его новые штаммы. У нас идет циркуляция, наблюдается и гриппа H1N1, и гриппа H3N2. Небольшое превышение гриппа H3N2 в соотношении где-то 1, может быть, к 2,5, к 2, вот такое. А какой из них опаснее? Все вирусы гриппа опасны. Потому что грипп вызывает заболевания, все вирусы гриппа вызывают заболевания с выраженной интоксикацией и с поражением внутренних органов, особенно легкие. Это, токсикоз, он, в принципе, токсическое влияние ощущает полностью весь организм. Бороться с гриппом надо немедленно, как только появляются первые симптомы. Насморк, першение в горле. Но обычно все идут по врачам, когда резко поднимается температура. И не заниматься самолечением ни в коем случае, это опасно. Также всем, кто контактирует с другими людьми в общественных местах и на транспорте, следует соблюдать личную гигиену, чаще мыть руки, совершать полоскание носа и ротовой полости. При использовании медицинских масок нужно помнить, они эффективны в течение 2 часов.